В данном видео мы покажем часть обязательной процедуры, которую мы применяем в производстве наших конденсатных установок, а именно тестирование конденсаторной установки, тестирование срабатывания ступеней при, перед выдачей ее заказчику. Данная процедура не зависит от типа применяемого оборудования, регулируемости установки и количества ступеней. Мы тестируем каждую свою установку. В данном случае установка нерегулируемая, и мы, и мы проверяем срабатывание каждой из ступеней. Ступень первая. Срабо срабатывает. Вторая. Срабатывает. Слышны характерные щелчки от включения катушек контактора. Срабатывает. Срабатывает. пятая ступень, шестая, включаются одновременно, седьмая, восьмая. Все ступени срабатывают в штатном режиме. Дополнительной процедурой будет э, прозвонка ступеней электриком. Ну, мы ее покажем какой-нибудь из следующих разов. Всем спасибо, оставайтесь на нашем канале.